родителей оплакивать не надо. Забота и любовь для них важна, тогда, когда мы были рядом. Да доброта, как океан без края, родителям всегда нужна. Да-да, печальки мы порой не замечали, слезинки на родительском лице. Тогда, когда они прижать мечтали детей своих на родительском плече. Оплакивать нет-нет, не надо. Любить, любить, любить. И снова продолжать любить. Родителей оплакивать не надо. Ценить, заботиться, беречь. Вот в этом-то и есть секрет. Чтоб не познать нам горести и бед. Ценить, любить и уважать, беречь родителей мы будем, покуда сердце наше бьется, покуда в жилах кровь течет, любить.